И это была атака, подобной которой люди не видели со времен Второй мировой войны. Это была операция против сильно укрепленной военной крепости в самом центре Каракаса, чтобы призвать вне закона диктатора Николаса Мадуро к ответственности. Мы будем управлять страной до тех пор, пока не сможем провести безопасный, правильный и разумный переход. Каракас, Венесуэла, 2 часа ночи, и оттуда приходят вот такие видео. Знаете, я первый комментарий делал достаточно сдержанный. Летят какие-то бомбы на Каракас. Но мне сама картинка, я даже у себя в телеге написал, вот когда, вот смотрите, летит эта куча вертолетов, у меня сразу ассоциация с Гостомелем. Когда русские 24 февраля летят эти колонны, спецоперация и все эти истории. Потом вдруг поступает сообщение, началась наземная операция. Ого, высадились. Странно, у Трампа выборы, какая наземная операция, может потерять кучу людей. Ничего не понятно, показывают, какие-то взрывы есть, взрывов нету, ну, стрельбы особо нету, какие-то броневички, там смешные видео, венесуэльская пропаганда публиковала. Броневички такие, БТРки, едут защищать дворец президента. А потом все так, пых, резко заканчивается. Выступает Рубио, говорит, операция закончена. Длилась она не больше 30 минут. Мы сделали коридор для нашего спецназа, спецназ Дельта. Приехал, грубо говоря, в бункер. Взял диктатора, говорит, вот вам виза, вы осуждены законом США, поехали на суд. Забрал его семью, членов команды и улетели. И после этого заявили, что все, спецоперация закончена. Сегодня, сей же час, мы развертываем национальные оборонные комплексы на командном пункте на холме Каракас, а также Форт Тина. Совместно с военной мощью России в операции, направленной против американской тирании, Венесуэла даст достойный отпор, чтобы сохранить государственность. Вооруженным силам Венесуэлы будет оказана своевременная помощь ее союзников. В течение 2 суток прибудут и наши российские друзья. Их морской флот, ВКС и десант не дадут американским захватчикам закрепиться в столице. Ну, конечно, Путин может же слово сдержать, еще 2 суток не пришло. Что там, операция 30 минут. Его ВКС не могут долететь так быстро и флот доплыть. Он же обещал Мадуро. Ну, все, что Россия родила, это понятно. У них большая озабоченность. Вот, и они просят отдать им Мадуро с его женой. Все, Америка, успокойтесь, отдайте, у нас в Ростове есть место, тем более Янукович переехал в Барвиху, туда же, наверное, куда-то переехал и Асад, а Ростов пока свободный. Пусть Мадуро начинает свой путь обратно, как был водителем автобуса, начинает в Ростове и поднимается постепенно теперь уже по русской ступени развития диктаторов. Знаете, еще хочу вам просто перед серьезными видео, что мы перейдем от Трампа, показать шутку, которая гуляла у нас. У нас когда-то выложили прослушку Коломойского и олигарха Януковича Курченко. И вот здесь их голоса и их реальные разговоры жизни наложили как разговор и переговоры Мадуро и Трампа. Потому что Рубио, я забегая наперед скажу, сегодня сказал, что мы очень много разговаривали с Мадуро, давали ему очень много вариантов решений, провели в дискуссиях и говорили, давай так, давай это, давай так, надо этот вопрос закрывать. Но господин Мадуро решил поиграть в большого и взрослого мальчика. Теперь этот большой взрослый мальчик имеет проблемы. А теперь, как эти переговоры выглядели в глазах наших криминальных олигархов. Есть нефть на заводе? Ну да. Сколько? Ну, около 40, кажется. Ну, значит, не будет теперь. Его это. Ну, не знаю, но следователь сказал, значит, заберем у тебя. Там и перестаньте. А чего нет? Она тебе нужна. Ну, зачем вам такое делать? Я думаю, вы такое делать не будете. Ты когда не перерабатываешь, так отдашь нам, и мы ее куда-нибудь загоним на экспорт. Знаете, вот это разговор Коломойского, следователь сказал, ну а что ты ее держишь? Мы ее на экспорт куда-то оттолкнем.
Еще ничего не было известно. Очень большой пост, я как в Телеграме говорил, поэму написал олигарх Путина Дерипаска. И он там удивительно начал ругать опять Путина. Он написал: вы вообще понимаете, что происходит? Трамп сейчас доберется до нефти Мадуро и будет США контролировать 50% мирового сбыта. Цену выше $50 они, цене вообще не дадут больше подняться за баррель. И Россию они опустят тем самым, и давление будет ужасное. Говорит, вы тут у себя, это он Путину, он, естественно, говорит правительство, но Путину, довели частный бизнес до того, что он задыхается. А теперь вы резко поймете, что вам без этого частного бизнеса вообще не выжить. И что это не вы нам нужны, а мы вам нужны. Что вы будете без нас делать? И я бы сказал, что это второе за 4 года такое прям кусание Путина топ-олигархом. Прямо самое главное, я сегодня пережил душевные моменты, как Гриша Озаренок сбросил посты, которые он писал еще 24 февраля 22 года и говорил: вы ж видели, я вас всех предупреждал, я знал, что это закончится. Смотрите, что Гриша пишет. Писал все-таки. Теперь международное право для и слабаков. Оно так было всегда. Но теперь любая апелляция к этому будет просто смехотворной, жалкой и убогой. Только ядерка может защитить страну, и все будут ей обзаводиться. Вверху, правда, это он пишет, понятно, по отношению к США сегодня. 4 года назад он писал совершенно другое. Фашисты, завоюем, 4 часа утра, Киев за 3 дня. Ура, русская армия. А сегодня, представляете, он же начинает мерить все на себе. Вообще, все российские диктаторы икнули. Все. Как будто там, может, и несколько пуев, понятно, икнули. Но лукашенковские икнули вообще очень сильно. Хотя Лука, видите, он чувствует. Ох, у него чуйка в одном месте. Как он быстрее паровоза, быстрее всех диктаторов начал в любовь с Трампом играть. Так слушайте, что пишет Озаренок. Пусть не рассказывают сказочки про доблестных командос, которые по-бандитски выкрали президента Венесуэлы женой. Все это результат предательства самого ближнего круга. Вот тебе и проспавшее вторжение ПВО, беспрепятственно хозяйничающие вертолеты из десантов и зеленый коридор к Мадуро. Кому-то занесли чемодан нала, кто-то переедет в домик в Майами под охраной ФБР, а кто-то загадочно погибнет в автокатастрофе. Он же мерит на Луку. Гриша все понимает, что если там в целом операция шла 3 часа 34 минуты, сначала американцы сказали, с Мадуро они справились, как влетел спецназ, и все произошло быстро в его бункере за 30 минут, то разобраться с Лукой надо времени гораздо меньше. Россия выскажет озабоченность, потом позвонит, скажет, там глава КГБ готов возглавить, меняйте. Мы согласовали, потому что Лука с утра, прежде чем высказывать озабоченность и ругать Америку за такой тяжелый поступок, их МИД срочно созвонился с Венесуэлой и уже американцам и всему миру сказал: руководить теперь Венесуэлой будет вице-президент. Все, мы все порешали. И Трамп выходит только что в пресс-конференции и говорит: нам позвонил вице-президент. Если у них будут какие-то проблемы, мы готовы к нанесению второго удара, еще гораздо серьезнее. Но я думаю, мы обо всем договоримся и сделаем все, чтобы и наши компании зарабатывали, и Венесуэла максимально быстро подняла свой уровень жизни и начала расцветать, как это было до того, как произошла революция. Чтобы строились небоскребы,
чтобы торговля была, люди были счастливы и был свободный бизнес. Америка туда будет инвестировать. Правда, при этом Трамп добавил, все равно забегая наперед, что пусть не расслабляется Колумбия, у них с наркотиками тоже очень тяжело. И лучше президенту не расслабляться. А еще, он же вошел в кураж на этой пресс-конференции, сейчас вы все увидите. Не могу просто, не выдерживаю. Еще и Кубу, говорит, мы освободим. И кубинские люди будут тоже свободны. Вы представляете, как сейчас трусит Лукашенко с Путиным? Я просто не представляю. Потому что все военкоры, в принципе, они сегодня... Сначала мне понравилось, как котенок написал. Вот. Американцы в Венесуэле, это еще ничего не было известно, копируют действия спецподразделения русской армии в первые часы СВО в Гостомеле в 22 году. То есть не только мне напомнило, еще и военкорам это напомнило, русским зетникам. А потом у них уже пошли такие. В первый же день захватили президента с семьей чужой страны. Языки у всех в попе. Это другое. А мы тут 4-й день воюем. И у них самое интересное, понимаете, у всех абсолютно зетников. Они все восхищены, как была проведена операция, что абсолютно нет жертв. Трамп выступил с Рубио, 0 потерь, 0 жертв с обеих сторон. Все решено четко, ювелирно и красиво. И вот это русские зетники все восхищены, и никто не осуждает Мадуро, Трампа. Вы удивитесь, если вы зайдете в пропагандистские каналы, они скоро будут отключать символы, лайки там или все остальное, потому что они пытаются обругать народ, надо поддержать Мадуро, диктатора, а там все хлопают американцам, все браво кричат, пальчики вверх поднимают, долой их диктаторов. И тут у пропаганды большой ступор, им надо сейчас, ой-ой-ой. Тем более в концовке своего выступления, я не знаю зачем, Трамп сказал, что я не боюсь Путина. Но переговоры, надеюсь, у нас идут хорошо. Но тролль еще тот. Ладно, давайте немножко вам Трампа покажу. Сначала он пришел на телевидение, сказал 2 таких вещи, а потом уже дал пресс-конференцию. На телевидении вот так выглядело. Команда проделала невероятную работу. Они репетировали и тренировались так, как никто никогда не видел. И мне сказали настоящие военные, что ни одна другая страна в мире не способна выполнить такой маневр. Если бы вы видели, что произошло, я имею в виду, я смотрел на это буквально как на телешоу. И, если бы вы видели эту скорость, эту стремительность, знаете, они говорят, скорость, стремительность, они используют этот термин, это просто, это было потрясающая работа, которую проделали эти люди. Никто другой не смог бы сделать ничего подобного. Но он находился в доме, который больше напоминал крепость, чем обычный дом. В нем были стальные двери, была так называемая безопасная зона, где все вокруг сделано из прочной стали. Он не успел закрыть эту зону, он пытался попасть внутрь, но на него так быстро напали, что он не успел туда зайти. Мы были готовы. У нас были, знаете, мощные газовые резаки и все остальное, что нужно, чтобы прорезать сталь, но нам это не понадобилось. Он не добрался до той части дома. Я сегодня даже себя делал голосование. Как вы считаете, хорошие люди, в телеграм-канале, правильно ли поступили с Мадуро? Добро должно быть с кулаками. Либо второй вариант, ответ неправильно, надо еще было 30 лет вводить санкции, эмбарго и додушить рано или поздно, что он же исчезнет. И примерно получилось 70% проголосовало людей, что правильно, что добро должно быть с кулаками, а 30% все-таки это не демократические методы. Но мне кажется, так как с нами ведут себя диктатуры, то демократии западный мир должен применять тоже уже какие-то недемократические методы по отношению к ним, а не делать 2 миллиона каких-то бумажек, согласований и мучений. Единственный пока не высказался Орбан. Фица наехал на Трампа, сказал, ой, все,
в мире разрушился миропорядок. Хотя все цивилизованные страны знают, кто его разрушил его Путин. И все пока молча ничего не могут сделать. Потому что кто-то кричит: в ООН надо жаловаться. Но я не об этом. У меня еще есть к вам вопрос 2. Вы сильно удивитесь, если Китай в этом месяце начнет спецоперацию после Тайваня. Ну, например, в понедельник. У него сейчас самые большие учения, 6-е, происходят. И, насмотревшись на это все, начнет учение. Вернее, захват Тайваня. У них же, как тут Трамп рассказывал, что для спецназа был собран полностью этот бункер, дворец Мадуро до мелочей, везде какие сейфы, полки, все у них было понятно. И они там тренировались. Был понятен каждый метр, каждый сантиметр и все. Если вы видели китайское телевидение, у них есть тоже целый полигон правительственного квартала Тайваня. В полной копии они там тренируются и на дронах, и ножками бегать по коридорам и его захватывать. В общем, вопрос первый. Удивитесь или нет? И вопрос второй. Это я в телеге задам еще здесь. Из теории заговора. У нас же есть много людей, которые любят думать очень креативно. Я называю это ласково. Вот смотрите, пропаганда, что Луки, что Путина кричала, что Мадуро у них под мощной защитой. Кто-то рассказывал, что из пропагандистов недавно туда прилетели целые самолеты. Ох, американцам не повезет. Кто-то говорил, что Мадуро уже настолько все боится теории заговора, что пользуется русскими спецназовцами для собственной охраны. А кто-то, говорит, нанимает даже бывших ЧВК «Вагнер», чтобы его охраняли, чтобы никто не предал. А тут, хоп, захватили. Пока на данный момент, говорят, ни единого выстрела. Может, Пуй отдал Трампа. Хотя Трамп говорит, никогда с Пуем на эту тему мы не говорили. Потому что сейчас везде вы увидите, Жириновский в 2020 году рассказывал, это для тех любителей теории заговора, он говорил, надо с Трампом поступить хорошо. Для того, чтобы он все-таки рано или поздно нам отдал Украину, мы должны ему аккуратненько отдать Венесуэлу. И говорит, вот это твое наслаждайся, а нас тут не трогай. Блефовал Жириновский. Ну, в 2020 году, конечно, блефовал. Но для тех, кто любит развивать мысли и уходить глубоко, есть над чем подумать. Ладно, идем дальше. Дональд Трамп, следующее выступление. Это уже сейчас. И это была атака, подобной которой люди не видели со времен Второй мировой войны. Это была операция против сильно укрепленной военной крепости в самом центре Каракаса, чтобы призвать вне закона диктатора Николаса Мадуро к ответственности. Мы будем управлять страной до тех пор, пока не сможем провести безопасный, правильный и разумный переход. Мы не хотим, чтобы кто-то другой пришел к власти, и у нас снова сложилась та же ситуация, что была на протяжении долгих лет. Мы собираемся привлечь наши очень крупные нефтяные компании Соединенных Штатов, крупнейшие в мире, чтобы они пришли, вложили миллиарды долларов, восстановили сильно разрушенную инфраструктуру, нефтяную инфраструктуру и начали приносить прибыль стране. И мы готовы провести вторую, гораздо более масштабную атаку, если потребуется. Так что мы были готовы нанести второй удар. Генпрокурор Соединенных Штатов Америки уже опубликовала обвинительное заключение Мадуро и другим его сообщникам. Главное из документа – обвиняемые. Президент Николас Мадуро, первая леди Венесуэлы Силия Мадуро, сын венесуэльского лидера Николас Мадуро. Я когда слышу сына, у меня почему-то такая ассоциация, знаете, Беларусь, Виктор, ну там у него 3 сына. Когда-то международный суд диктатора может приговорить. Министр МВД и экс-министр МВД, ну фамилии читать не буду, министр юстиции. Обвинения по законам США: наркотерроризм, сговор с целью ввоза наркотиков в США, нарушение законов о контроле над оружием. И, кстати, Дональд Трамп
сказал еще одну очень ключевую вещь. Дословно она звучит так. То, что произошло с Мадуро, может произойти с кем угодно. Он бы посоветовал не расслабляться президенту Колумбии, потому что с его страной и с наркотиками большая проблема. Также он еще много рассказывал, что милая женщина руководит Мексикой. Но на самом деле Мексикой руководят наркокартели. И она ничего не может сделать. И Трамп ей уже 2 раза предлагал. Давай мы немножко с помощью армии наведем порядки с наркокартелями. Не бойся, мы тебя поддержим. Но она говорит, не надо, страшно ей. Говорит, ну с Мексикой. Говорит, обращаюсь чуть ли не к мировому сообществу, надо что-то делать. Наркокартели там просто контролируют страну.